в данном случае будет э, перелом, стабилизация перелома лучевой кости или же послеоперационная протекция. Длина <соцентричная> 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 у материала стандартного размера разная длина. Материал сотка, напомню, это мягкая мягкий эластический материал, сходит от Размеры есть от 2 см до 12 в зависимости от сегмента. Подкладки также есть разных размеров, что удобно для наложения повязок на разные сегменты

может и очень часто накладывается иммобилизация комбинированная такая и при острых случаях, при репозиции. После обезболивания, ну, понятно же, опять по показаниям, если это нестабильный, ну, много кончатый перелом, который трудно репонировать, это не будет оптимальнейшим методом лечения. Но в тех случаях, когда позволяет перелом, это может и в острых случаях. Это очень часто применяется. Делается обесполивание, делается небольшая репозиция, в таком положении систем держит необходимо и находится перелом. И накладывается вначале. Если есть необходимость, дополнительно прокладывается костный выступ. Или используется микрофон, или может использоваться любая кусочек ваты и потом подклеивается пластом, медифором или любым другим сроком. Возьмем на примере микрофона Прокладывается после выступа шеллед для роста в данном случае. В зависимости от того, насколько нужно репонировать или насколько вы сами выбираете размер протекции. Вначале накладывается два дюрасов каста для того, чтобы позволять как раз использовать. А, это софт. Метод функциональной мобилизации. То есть это мягкий материал, который выступает, с одной стороны, держит свою форму, и с другой стороны, позволяет как небольшую, большую продолженность эластичность. Накладывать необходимо так, чтобы опять же работал метод функциональной мобилизации, то есть работал на фланговый сустав. Наложение делать без захвата на флангового сустава. Делается два тура. Два тура сок без натяжения. Не в натруску, но не натягивая, потому что он будет немного сжиматься. То есть в таком среднем положении с захлестом в 50%, для того, чтобы было два тура внизу в зависимости от человека в принципе, как можно сэкономить, использовать не, пятер, не две пятерки софткаста например, а один софткаст семерку и это позволит полностью здесь может потом нам не хватить часть э, для фиксации э, семерки обычно хватает если же у вас остается софткаст или скотчкаст для обычного наложения у вас есть запас времени. Если же вы хотите опять же сэкономить, как только вы открыли, быстро сделали первые туры, закрыли в перчатку и в холодильник. До 7 дней в принципе он может лежать. Котчкаст мы накладываем опять же там, где нам надо, чтобы воздействовать на точки фиксации. Здесь мы сделаем жесткую ставку под тыльной поверхностью. Она накладывается такой ширины, какая вам нужна в данном конкретном случае. Это может быть просто тыльная лангетка. И это может быть обхват э, на половину, например, руки. Можно заранее сделать раз, э, разметку и отрезать. Можно на пациенте уже делать, в зависимости от того, насколько позволяет перелом и как вы ее панируете. Накладывается длинная ладненка. Опять же часть остается на потом, но, к сожалению, у нас сейчас... И дальше фиксируется, опять же, тем же способом. Лучше начинать фиксацию с дистальной части как первым туром для того, чтобы не было риска дополнительного нарушения на

за вырез под первый палец чуть больше. И фиксируется. А подайте, пожалуйста, липучку. Ира, ты свежа от лица, сколько надо? Ну, это тоже лепишь. Липучки. Если, опять же, у нас свежий перелом есть риск отека или мы планируем делать съемную мобилизацию накладываются липучки они накладываются их лучше накладывать сразу при как только происходит процесс полимеризации лучше когда они уже подготовлены накладываются с той стороны где легче резать, если простым языком. Если у нас вставка скотчка по тыльной поверхности, то мы накладываем по Они лучше фиксируются при до полимеризации. Для ускорения процесса застывания Повязки используется контакт с жидкостью, поэтому поэтому чаще всего берется мокрый бинт для того, чтобы с одной стороны хорошо опять же зафиксировать повязку плотно и чтобы быстрее была, был процесс полимеризации. Так, ну, можно использовать ну, эластично. Если же у вас все подготовлено, все под рукой, то можно замачивать сразу и накладывать. понятно, например, не в таком случае или в таком случае наложить, замочить только скотч каст, намотать два слоя в внизу, потом скотч каст, мокрый уже наложить, он быстрее засыпает. И сверху фиксировать Необходимо подождать около 5 минут до полной, э, до, до фиксации. Поэтому если это у нас свежий случай, то, конечно, ассистент будет растягивать. Мы можем провести сразу предварительную репозицию. И после наложения такой повязки можно наложить. Ну, опять же, э, я покажу принципы. Это все на усмотрение. Этого вы должны понимать основную логику. Может использоваться аналог гипсовой повязки. То есть делается трехчетвертная повязка из материала, раскладываться на столе как гипсовая повязка. Мочиться и точно так как гипсовую повязку вы берете, накладываете и репонируете другой перелом. Здесь в принципе, вы можете пощупать, что примерно так и было. Единственная фиксация сверху была скотчкаст. То есть здесь трехчетвертная гипсовая повязка, скотчкастовая повязка и сверху подмотана несколькими турами скотчкастом. Можно было это сделать и софткастом. Если попробуйте, с этой стороны она жесткая, свежая отгибается. Опять же, липучки можно накладывать или сразу при наложении повязки, или потом дополнительно фиксировать их клеем после того, как, когда вам надо просечь повязку. На оставшемся, даже на, при контакте с воздухом полимеризуется, поэтому просто покажу на Просто раскладывается нужная нам форма на столе на работы с И накладывается то, что нам надо. Будь то лангетка на локтевой, например, сустав, сверху накладывается подкладка ватная и фиксируется обычным бинтом. И это будет послеоперационная временная протекция, легкая и надежная, которая не боится влаги. На подобие такого. Обычно для, э, для, среднестатистического человека хватает 4 слоев скотч если в зависимости от э, массы тела, от объема, от силы накладывается больше слоев. 4, 5, 6, 7, 8 и так далее. И такая повязка сверху опять же при работе с гипсом раскладывается бин, вата и фиксируется на ватревой сустав. Сверху здесь фиксируется или бинтом, или сопкастом. Все то, что можно сделать с помощью гипсовой повязки, делается с помощью пластиковой модели. <звы> Требуется для застывания от 5 до 20 минут. Но мы не будем ждать так долго. Она к тому моменту, как мы сделаем следующую повязку, она и мы имеем такую повязку снятие опять же если по тыльной поверхности у нас наложен скотч то здесь будет трудно рассекать чтобы легко было рассечь можно использовать, мы используем ту поверхность где нету опять же с таким учетом и накладываются липучки, чтобы потом лучше где-то по центру липучек растить повязку. Если в... Снимать сразу такую повязку, то вы предполагаете сразу ее снимать. Для удобства и вашего, и пациента лучше накладывают два э, слоя стокинета. Тогда будет менее, не так некомфортно пациенту. Не по коже будет, а по второму слою. И это будет как съемный слой, он будет его снимать. Обычными ножницами снимается. Лучше не, не прямо резать, а делать э, волнообразную такую линию для того, чтобы потом была более жесткая сцепка. Можно использовать и осциллирующую для вашего для устремния процесса ускорения или для большего удобства пациента. Можно использовать обычную Снимается, опять же, без проблем после обработки пациента, после выполнения необходимых манипуляций. Одевается обратно. При спадении отека вырезаются края и фиксируется верхняя часть. Одним из э, таких небольших tips and tricks называется э, лучше использовать верхнюю часть липучки, меньше по размеру, чем нижняя, тогда не будет риска того, что э, раньше времени отлитнее придется отщипывать. Или же накладывать вообще циркулярную для того, чтобы затянуть, например, сильно фиксировать накладывается циркулярная повязка, Если же нужно э, фиксировать жестко, нам на длительное время, то сверху накладываются не липучки, а просто подготовятся, опять же, в э, скотч или софткаста. В данном случае, чем больше э, липучек будет наклеено, тем стабильнее будет повязка. Для быстроты процесса мы в данном случае наложили всего две. Так, есть съемная мобилизация. Если нам нужно после спадения трюка сделать на длительное время жестко, мы подлетовываем опять же сверху с подкастом, и пациент идет на 3-4 недели домой без риска. Повязку не меняем, то есть экономим время и деньги. Одна повязка накладывается на все необходимое время. Ну, опять же, если в обычной работе пациент, вы наложили ему бинт мокрый, и он сидит, ждет от 5 до 20 минут до хорошего выстывания.